Просил извиниться, что ушел, не попрощавшись. Я нашел тебя. Мне пора домой. Когда я не смогу вспомнить тебя. Почему ты оставила меня? Выйдешь за меня? А где ты был? В своем мире. Кроме всего. Можешь пойти со мной. Вообще-то настроен. Ты как сюда попал? Вкусно? Вообще нет. Здесь я не странный. Почему ты вошел в окно, а не в дверь, если ты не странный, а? До встречи. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я иду за тобой. Если я буду рядом, ты можешь проиграть. Хоть не смогу тебя вспомнить. И даже если закроется дверь, я открою все двери во вселенную. Ждала меня? Я обязательно вернусь к тебе. Как ты помнишь? Кто вы? Мы станем незнакомцами. Я люблю тебя. Когда скоро вернусь? Я уже иду к тебе. Я верю. Наконец-то. Ты обещал вернуться. Разбитая душа, и все Ты, твои обещания, кажется, знаешь меня? пустота. Это ты? Почему так долго? Фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра, разбитая душа. Он пришел. Твои обещания.